Фильм о наших приключениях в Мексике на мотоциклах. В этой серии мы обследуем город Мехико, столицу Мексики, и также пирамиды майя. Спустившись с вулкана вниз, мы двинулись в сторону Мехико. Мы выехали поздно, и нам пришлось ехать целый вечер. Ночью, ближе к полуночи, уже показались огоньки большого города. Ночью мы поселились в гостинице, а на утро будем обследовать столицу Мексики. Город Мехико по населению приравнивается к большим мегаполисам, таким как Нью-Йорк или Токио. В конце 20 века он был крупнейшим городом мира. Плаца в центре Мехико-Сити. Кафедральный католический собор. Это крупнейший испаноязычный город мира с населением в 9 миллионов человек. Растение голубая агава высотой с рост человека. Из нее мексиканцы делают алкогольный напиток под названием текила. Наш взор привлек католический храм. Он расположен на площади Конституции в самом центре столицы, возле президентского дворца. Это один из самых больших и самых древних соборов в колониальной Америке. Собор Успения Пресвятой Богородицы был построен в XVI веке на месте разрушенного святилища ацтеков. Два органа этого собора являются крупнейшими органами XVIII века в Латинской Америке. Орган здесь не перестает играть. Надпись из 4 букв на площади означает сокращенную надпись Ciudad de México – город Мехико. Вот так мы добрались до Мехико-Сити. Сейчас попробуем запустить дрон. Нам вроде разрешили, сказали, что над плацем мы можем его запустить без проблем. Вот такие вот регулировщики стоят здесь везде. На каждом углу, вот подъезжая к центру, их здесь просто полно. Так, идем запускать дрон. Алло? В центре прям. Tres culturas, Basílica de Guadalupe, degustación de tequila mexicano. Mañana for tomorrow, tequila, mezcal, pulque. Окей, gracias. Hasta luego. Sí. Вот полицейский байк, такой же, как у нас в Америке. R1200 RT. Буфет прямо в центре. 129 песо. В Мексику в поисках лучшей доли постоянно прибывают иммигранты, в основном из более бедных стран Латинской Америки. Большинство жителей Мехико являются крещенными католиками,
и вера в их понимании означает католицизм, хотя многие из них нерегулярно посещают церковь. Еще один католический храм. Девушка вырезает кресты из дерева. Вот преимущество мотоцикла вам на виду. Машину негде запарковать, мотоцикл можно запарковать везде. Мы припарковались прямо в центре Мехико-Сити. Перенаселенность Мехико создает проблему гигантских автомобильных пробок на автомагистралях. Из-за высокого уровня загрязненности воздуха над городом нависает густое облако смога. Основным общественным транспортом в Мехико является метро. Пандемия захлестнула Мексику. Маски на памятниках. Dos, I have H2. H2. See, Where you come? Washington. Washington. See. Bye. Наша. Ближе к вечеру мы выбрались из этих пробок и поселились в гостинице рядом с древнейшим городом Теотиуакан, что в переводе с языка ацтеков означает как место, где боги касаются земли. Вот такой частной гостинице, прям рядом с пирамидами мы поселились. Вчера ночью заехали, и вот прям из балкона видно пирамиды. Это самая ближайшая гостиница к этому месту. Современный Теотиуакан – это огромный археологический комплекс, самыми известными постройками которого считаются пирамида Солнца и пирамида Луны. Короче, вот тут такое движение. Люди собираются на работу, приезжают, и тут прямо возле дороги им готовят еду с собой. Они вот берут вот такие вот пакеты и потом едут на работу. Сейчас мы тоже закажем. О, покажи деньги. Мексиканские песо. 500 мексиканских песо. И такой толстый дядя тут. Это новый вариант. Зато вкусно. Да. То, что надо. Вот такие налистники. Мексиканская вариация налистников. Мясо. Мясо. Курицы. Ahí en el botecito ya de la crema esa había cambio. Вот так, как и 2000 лет назад, делают фреш из апельсинов.
Have a good day. See you. Пирамида Солнца. Мы как раз вошли в Теотиуакан. Oh, obsidian. That's my work. Your work? Yes. Oh, I see. The It's sharp. Yes. Sharp. This is obsidian, and this is same material. This one. Yeah. Look at the other obsidian. Mhm. That changes color. And This is sun. the only one place in the world that you can find obsidian, right? Yes. Well, we have here 5 grams to the obsidian. And This is malachite. malachite. It's a different stone. Yes, or this is a stone. malachite. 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 And this is real obsidian. Okay, and real obsidian. I give you the other one stone. This is I give you for cheap price. Quartz. Продают потомки майя, продают за 500 песо вот такие вот маски, видите? How much? И этот обсидиан, он прозрачный. Если посмотреть на него на солнце, он прозрачный. Le valen en 250. 150? 250. 250? 250. 250, короче. Sí. Obsidian Gold, obsidian gold. So this different Obsidian stone. gold. Тут к туристам цепляются, они привыкли, что здесь поток туристов, а сейчас все закрыто. Мы первый день попали, когда здесь открыто. Цепочки, Calendar. календарь. Calendario. En piramida. Угу. Pyramid. How much? 500. 500. Russia? Ukraine. Oh, Ukraine. Good price for Ukraine. Good price for You Ukraine. can see the Eagle Man and the volcanoes and the Pyramid of the Sun and the 5 and Quetzalcoatl. Пирамида Солнца, сооруженная в 150 году до нашей эры. Это третья в мире по величине после Великой пирамиды Чолулу в Мексике и пирамиды Хеопса в Гизе в Египте. Кстати, тут наскальные рисунки. И кто-то что-то долбил. К середине 7 века Теотиуакан был заброшен. Пришедшие сюда намного позже ацтеки застали лишь величественные руины. Это основная площадь Теотиуакана. Вот там вдалеке большая пирамида, пирамида Солнца, а вот это пирамида Луны. Штукатурка осталась. Ну ти бачиш, вона походу була вся Вся заштукатурена. заштукатурена. Угу. І, мабуть, ті камні торчащі для того, щоб штукатурка держалась. Угу. Вот там не лучше даже. Здесь только специализированная фирма имеет возможность подняться для того, чтобы обслуживать там, чистить и убирать эти пирамиды. This is good too. Look, this way. Look. Угу. How much? 150. 150 and this 150. 150. It's a copy. I have a small one. В самом центре Теотиуакана находится цитадель, огромное пространство, окруженное 4 широкими стенами. Внутренняя площадь вмещала до 100 тысяч человек, это половина населения города. Она ограничена 4 массивными пирамидами на платформах. ¿Hablas español? No, no español. Muy fácil. You follow the line. It's a typical need to measure. Ягуар. Owl. Eagle.
different color. Jak sprawy? Jak sprawy? Oh, good. Jak sprawy? Sprawy. Jak sprawy? Yes? Okay. Good. Добре. It's good. Dobra. Вот такой вот отельчик, очень классный, рекомендуем и дешевый. Нож из обсидиана, сделанный местными жителями. Реплика такого, как в музее лежит. Нож ацтеков. Is this part of stick? It's for you. Thank you. С Теотиуакана мы выехали заранее и остановились на обед в городе Пачука-де-Сото. Долго там не задерживались, чтобы к ночи успеть перебраться через заповедник штата Идальго. Ви ж хотіли по цих поїздити вчора, помните? Під'їжджаємо. Ви за мотиком? Город с узкими улицами и крутыми спусками. Нашим мотоциклам катиться по ним было нелегко. Двигаемся в сторону Тампико. НДСМ, поселок. Do you speak English? No? Quesadilla. Es una gordita. Гордита? Ajá. О, гордита, толстая. Наверное. Вот придорожное кафе. Посреди неизвестности. Посреди мексиканских гор. ¿Esta o taco? Esta. Sí. Una y una. Una y una. Spanish? No. No what? What does it mean? It's what? It's different? Diferente. Oh, different Otro than... idioma. Oh, okay. Ajá. Different than Mexican. Ajá. Okay. And can you make some Lechuga, queso, crema. crema? Lechuga, crema, everything. Gracias. Ехали опять до самой полуночи и пришлось нам переночевать в придорожной гостинице. Сегодня мы направляемся в сторону Тампико. На по дороге заедем еще искупаемся и посмотрим пляжи.
Gracias. Мы ехали по хорошему асфальту, хорошая дорога, 2 полосы в каждую сторону, и тут внезапно она закончилась. И просто недостроенный мост. Нам пришлось искать переправу. Несколько часов пути по таким дорогам нам пришлось ехать, пока мы выбрались на нормальную асфальтированную дорогу. И по пути нам здесь встречались только мексиканцы на осликах и на лошадях. Ну вот мы уже подъезжаем поближе к американской границе. Длинные очереди из автомобилей и много людей возле дороги, которые что-то продают или просто просят денег на еду. Продают. Не знаю, ты проходишь, нет? Да. Я прохожу. Are you checking everybody right here? I am, sir. Just to make sure you have a legal document to enter the United States. I ask, please do not be skipping any vehicles on the United States side of the border. We don't want to have any altercations. If you upset somebody in a car, Hello. Good to go. Thank you. Thank you. Утром наш трачок ждал нас возле гостиницы. Вот так подошли к концу наши каникулы в Мексике. Юта, Солт-Лейк-Сити. Дороги посыпаны солью, идет снег. О, вот тут папа. Мои дети дома на протяжении всей поездки активно наблюдали за моим передвижением на карте. Изучали местность и смотрели дороги, по которым я проезжал. It's a Mexico. Вот мы. Привет, папа. Привет. Это закладка была по 2,29. На этом заканчивается мой рассказ о Мексике, но наши приключения не заканчиваются. Оставайтесь с нами, чтобы ничего не пропустить. Спасибо всем за просмотр.